Что быстрее? Быстрее видео будет.
Звонил 5, я думала, ты ошибся там. Даже звонка не было. А, да, надо 2 раза звонить, когда сказать. Ой, молодец, молодец. Так, ну, завтра утром. Ну, там где-то в 6, потом на автобусе еще полчаса ехать. В общем, к обеду дома.
Ну, станция такая. Патрушка сейчас будет. Что? Патрушка какая-то сейчас будет станция. Трошка? Патрушка. Еще она как-то помечена. В отличие от всех. Постоим 5 минут. Ну, самые большие это будет ночью. Потом что, Воронеж? Потом Воронеж доедешь. Через сколько? Через... Моравская. Ну, кстати, рядом. Усмань, Трошка. Ну, трошка это направление. Вот уже тут Воронеж. Ну, рядом вообще. Вот. Вообще самые станции получается Ну, вот просто в Воронеже. 7 минут. Да ладно. У нас ночью в основном установки вся большая. Ну, 45 минут. Это где? Тимошевск. Вопрос 16 минут. Ночью ходит. Кофе будешь?
Сортировочный сейчас. Маска прячет. Этажный. Этажный. Это Анапа. Что за поезд? Анапа, Москва. Вагон бистро. Бистро. Ну, куш. Как Ну, ресторан. понятно. Быстро.